2016 году в России по инициативе Сергея Шойгу начало свою деятельность всероссийское военно-патриотическое движение «Юнармия». Хотя некоторые скептики и считают ее бесперспективной организацией, однако же ей по большому счету удалось объединить множество мелких, независящих друг от друга патриотических организаций в одну большую команду, связанную одной идеей. Уважаемые гости, все присутствующие, мы рады вас приветствовать в Центре образования номер 5 на важном для всех нас мероприятии, которое проводится в канун нашего очень любимого всеми праздника Дня защитника Отечества. Мне хотелось бы сказать, что сегодня очень много мы слышим из экранов телевизора, со всех средств массовой информации слово «патриотизм». Очень много уделяется внимания патриотическому воспитанию. Президент нашей страны Владимир Владимирович как-то сказал, что патриотизм, действие – это наша общая национальная задача. Но большое всегда начинается с малого. Невозможно воспитать любовь к Отечеству, к родному, без любви к малой родине, к родному краю, к городу, в котором ты родился, в поселке, в котором ты проживаешь, к улице, по которой ты каждый день ходишь в школу и школы. И нашим ребятам повезло. Многие улицы микрорайона, в котором находится наша школа, носят имена героев. Имена героев Советского Союза Сергея Федоровича Карпова, Сергея Николаевича Судейского, Анатолия Михайловича Кобзева и, конечно же, улица Героя России Сергея Сергеевича Громова. Каждый из вас, я уверена, носит частичку памяти о Сергее Громове и какую-то любовь к нему в своем сердце. И неспроста в нашем центре в одном из первых появился юноармейский отряд. В рамках месячника оборонно-массовой работы мы ежегодно проводим Дни памяти Сергея Сергеевича Громова. Одним из важных событий является лыжня. Она настолько популярна, и вы видите это из года в год, что принимают ребята участие в них не только с Заречья, но уже из Ленинского района, с поселка Рождественки. И мне очень приятно сказать сегодня, что в этом году был утвержден переходящий знак, который вы видите, вот у нас на пианино этот знак общества афганского. Вот ольховик его представил нам, Алексей Иванович. И этот знак переходящий. И очень приятно, что в этом году этот переходящий знак остался в Центре образования номер 5. И это ваша заслуга. Победив и обыграв все команды присутствующие, их было 11, всего лишь на 1 балл. На 1 балл. И, конечно, это заслуга и наших юнармейцев, которые стоят сегодня перед вами. И мне хотелось бы им предоставить слово. Пожалуйста, ребята. Здравствуйте, уважаемые учащиеся, учителя и гости. Сегодня мы собрались на торжественное мероприятие, посвященное присвоению отряда юнармейцев футболу ЦО номер 5 имени Героя Российской Федерации Сергея Сергеевича Громова. На мероприятии присутствуют
Начальник регионального штаба юнармии города Тулы Митин Евгений Александрович. Заместитель командира полка по политической части 106-й гвардейской воздушно-десантной Тульской краснознаменной ордена Кутузова дивизии Быков Алексей Михайлович. И мама героя Лавинецкая Галина Александровна. 29 октября 2015 года президент России Владимир Путин по инициативе министра обороны Российской Федерации Сергея Шойгу подписал указ о создании общероссийской общественно-государственной детско-юношеской организации «Российское движение школьников». С 1 сентября 2016 года начало работу Всероссийское военно-патриотическое движение «Юнармия» как одно из направлений российского движения школьников. Министр обороны Российской Федерации генерал армии Сергей Шойгу сказал: Мы хотели бы, чтобы юнармейское движение прирастало с каждым днем, чтобы в нем становилось все больше и больше дерзких, молодых, сильных, целеустремленных, любящих нашу страну, знающих и ценящих наше прошлое, нашу историю ребят. Время героев. Обычно ты кажешься прошлым. Главные битвы приходят из книги кино. Главные даты отлиты в газетные строки. Главные судьбы истории стали давно. Время героев. По самому высшему праву ты подарила далеким и близким годам доблесть и славу. И долгую добрую память. Время героев. А что ты оставила нам? Мы отцов не забыли традиции. У нас живет их отвага и честь. Мы врагу не сдавали позиции. Юнармейцы просили за честь. День рождения юноармейского отряда «Юный десантник» в Центре образования номер 5 города Тулы 10 ноября 2016 года. Орлам, рожденным для побед, пора расправить крылья, оставить в небе яркий свет, стать добрым, смелым, сильным. Хотим всегда быть впереди, обнять страну всем сердцем. Скорее взрослеть, быстрее расти в рядах юноармейцев. Чтоб научиться побеждать, как завещали предки. Чтоб взрослые смогли сказать, вас можно брать в разведку. И мы страну не подведем, рядом с вами встанем, чтобы герои всех времен могли гордиться нами. У нас и дух, и воля есть, мы набираем силы, чтобы строить будущее здесь, достойное России. На самой окраине Тулы поселок Октябрьский стоит. Он в зелени весь утопает, героем он знаменит. В честь Сергея Громова в поселке улицы назвали в 90. Он герой России, он достоин, но героем стать совсем непросто. Ежегодно в первый день февральский, день рождения Громова Сергея, открываем памятную вахту, собираем всех в своем музее. Частым гостем стала в нашей школе его мама, Лавинецкая Галина. Страшная досталась маме доля. Пережить на много лет родного сына. Сын-герой, об этом знает каждый. Был когда-то попросту мальчишка. С детства был он честный и отважный, и дружил с ребятами и книжкой. Он 16 лет окончил школу. Поступил в командную учиться. Взводным стал, а через год замроты. С контрразведкой душой сроднился. Родина отправила Сергея на защиту строя и порядка. А боевики и террористы действовали нагло, без оглядки. Был Сергей уверен, хладнокровен
Лично 5 врагов он уничтожил. Высочайший мастер и разведчик. Взвешивал, рассчитывал, итожил. И, рискуя собственной жизнью, спас друзей, предотвратив потери. Снайперов их боевые точки вычислял. Не каждый так сумеет. Капитан за мужество, отвагу, президентом награжден медалью. Но смертельно ранен был он пулей. Через месяц на другом задании. В честь героя в школе мы проводим ежегодно первенство по лыжам. На могилу ходим. И его наказ как будто слышим. Учиться на 5, трудиться на 5, отчизну свою на 5 защищать. Мама героя в гости к нам приходит, о сыне Сергея беседу ведет. И каждый школьник в рассказе находит то, что его за душу берет. Тебя будем помнить мы вечно, у памяти нет ведь конца. Я верю, она не угаснет, угаснут лишь наши сердца. Души чистоту белым мрамор над гробом воздвигла рука, чтоб память о сыне отчизны и в камне прошла сквозь века. И чтоб не случилось с тобой и со мной, Громов Сергей навсегда наш герой! Для присвоения отряду юнармейцев МГУ ЦО номер 5 имени Героя Российской Федерации Сергея Сергеевича Громова слово представляется Митину Евгению Александровичу. Добрый день. В соответствии с приказом штаба регионального отделения ЮНАРМИ в целях увековечивания памяти воинов, погибших при выполнении воинского долга штабом регионального отделения Всероссийского военно-патриотического движения ЮНАРМИ Тульской области было принято решение о присвоении имени Героя Российской Федерации Сергея Сергеевича Громова. Юнармейцы, вы удостоены высокой чести учиться под именем Героя, а это ко многому обязывает и на многое заставляет смотреть серьезнее и ответственно. Поздравляю вас с этим событием. Нас вновь Россия возродила. Мы вновь Отечеству нужны. Пусть наша честь и ум, и сила опорой станут для страны. Для нелегкой воинской науки смелость сердца нашего нужна. Неустанной молодости руки и пытливой мысли глубина. А давай стране богатства эти, храбрым, стойким, мужественным будь. Ни в каких сражениях к победе не был и не будет легок путь. Мы из прошлого все слышим голос строгий. Он сейчас предупреждает строго нас. Сделай выбор, чтобы потомкам не пришлось краснеть и мучиться за нас. Полки идут стеной, красиво держат строй, и гордо шелестят знамена. Комбаты рядовой, единою судьбой, мы связаны с тобой, друг мой. Служить России суждено тебе и мне, служить России удивительной стране, где солнце новое встает на небе синем. Плечом к плечу идут российские войска, и пусть военная дорога нелегка, мы будем верой правды служить России. Бесстрашие врага, спасли мы русский флаг, и дом родной, и наши песни. А боль придет беда, с собою мы тогда отчизну за своих, друг мой. Служить России суждено тебе и мне, служить России удивительной стране, где солнце новое встает на небе синем. Плечом к плечу идут российские войска, и пусть моя
с нами вся Россия. И он, и ты, и я, армейская семья, и этим мы сильны, друг мой, служить России суждено тебе и мне, служить России, удивительной стране, где солнце новое встает на небе синем, плечом к плечу идут российские войска, и пусть военная дорога нелегка, мы будем верой и правдой служить России. Совершилось такое событие, очень важное, да? Я вот говорю, что жить на улице героя, учиться в школе имени героя почетно, а быть членом юноармейского отряда имени героя почетно вдвойне. Давайте поздравим наших юноармейцев. И слово для поздравления предоставляется Алексею Михайловичу Жукову. Спасибо. Действительно, есть такая пословица, как корабль назовешь, так он и будет по морям ходить. Вашему отряду сегодня присвоили почетное именование. Это обязывает ко многому. Это быть примером во всем. В быту, в учебе, в школе, при выполнении каких-то таких общественных мероприятий. Быть всегда первыми, быть всегда лучшими. И в честь этого знаменитого события от имени командира дивизии, от всех нас, десантников, я имею честь вручить вашему отряду такую памятную плакетку, которая, наверное, займет достойное место в вашем музее и будет напоминать, что вы достойны великого звания носить это имя. Имя Героя Российской Федерации. Быть примером во всем. Передавать это из уст в уста своим товарищам, своим последователям и гордиться, что ваш отряд носит имя нашего с вами земляка, Героя Российской Федерации. Где командир? А можно вас попросить? Да. На сцену, я боюсь, это... Нет, не бойтесь, красиво будет. Все, вручаем. Гордитесь. И, наверное, на память, да? Вас с праздником. Спасибо. Целоваться не будет, да? Спасибо. Мы очень рады, что сегодня у нас присутствует Карен Санна, поэтому ей слово тоже. Пожалуйста, Карен Санна. Уважаемые ребята, уважаемые гости, новоиспеченные юноармейцы, сердечно поздравляю вас с этой торжественной встречей, с этим торжественным присвоением вашему отряду имени погибшего моего сына Сережи. Я желаю вам доброго здоровья, большого человеческого земного счастья, умение, прежде чем что-то сказать, хорошенько подумать. Ну, сына я учила, если тебя довели, как говорят, до белого коленя, в уме считай до 100, прежде чем что-то скажешь. Если тот, кто тебя обижает, не остановился, считай до 200, считай до тех пор, пока человек поймет, что он говорит глупости. Понимаете? Вот поэтому хочу и вас попросить, чтобы вы тоже отвечали за свои слова и за свои поступки. Сказали один раз, и этого достаточно. Второго раза быть не должно. Потому что мы люди. Мы не звуками общаемся между собой, а словами. И человеческая речь – это главное. Что я вам еще могу пожелать? Время очень сложное, очень трудное. Молодежь пытаются разорвать на куски. Всякие организации, всякие советчики, всякие находятся доброжелатели. Помните одно.
что человек за свои поступки должен всегда и везде отвечать сам. За поступки, за слова, за все абсолютно. И не все могут быть друзьями, понимаете? Есть слова такие: друг, товарищ, товарищ по службе, сослуживец, ну, всякие есть. Поэтому словами этими не разбрасывайтесь. И еще хочу пожелать, главное, вам хорошего здоровья. Стремитесь к знаниям. Сережа окончил Рязанское воздушно-десантное училище, окончил высшие курсы военной контрразведки в Новосибирске. И все считал, что у него знаний все равно мало. И школу он окончил с отличием. Но еще есть одна деталь такая. Он считал, что он мало знает, что ему еще нужно юридически окончить, потому что не хватает юридических знаний. Еще многого не хватает. А ведь он к своим 29 годам, он уже занимал первое место, сейчас будете хохотать, он был мастером машинного доения коров. И это ему пригодилось. Хотя в школе все мальчики пошли на трактористов на уроки труда, а он пошел на машинное доение коров с девчонками. Там даже сочинили такие какие-то стихи, в которых говорили о нем, что он выбрал не мужскую профессию. Но, тем не менее, он выбрал такую профессию. И сам отстаивал ее. И причем на всех соревнованиях. На всех абсолютно. За день до республиканских соревнований он был на ферме, проходил практику, тренировался. И, в общем, одну корову кто-то что-то не так соединил, ударила током. И она из этой основной массы елочки, ну, в общем, рванулась, потащила за собой все эти провода, все эти шланги с бетонами совсем на свете, одуревшая от удара током. Среди женщин, которые там были, доярки, ну, не было ни одного мужчины. Сережа тогда учился в 11 классе, и он бросился навстречу этой обезумевшей от ужаса коровы и удержал ее. Удержал, спокойно отсоединил ее от аппарата, который по-прежнему еще ее убивал током. Ну, в общем, он сильно поранил ладонь правой руки от вот этих стеклянных стаканов. Они просто врезались в руку. Все прошло нормально, и корову залечили. И тут все, ему перевязали, перебинтовали, а ему на завтра нужно было лететь в Алмату на соревнования операторов машинного доения коров. И он не подвел школу, он полетел на эти соревнования. Сестра-врач ему перевязала руки, ввела обезболивающее и сказала, что если совсем плохо будет, чтобы бросал все и летел домой, потому что повреждены сосуды кровеносные. В общем, он и там занял второе место и сразу же вернулся домой, а тут его уже долечивали. Ребят, я хочу сказать вам, что в жизни, в вашей жизни всегда есть место подвигу, место выстоять в трудном соревновании, место не сказать лишнего, место вот все курят, а я не курю, Сережа не курил, не кололся, ни каких-то там компаний не заводил, ну просто времени не было, не хватало. Он был и в драм-кружке, он играл главную роль в спектакле «Отважное сердце». Там мальчик-партизан попадает к фашистам и так далее. Это был школьный театр. У нас была экспериментальная школа. У нас были и французы, и американцы, и кого только не было. Учениками менялись. Ну и, конечно, он взял от всех все. Соседи у нас были немцы, настоящие, ну, настоящие. Из всех немцев, которых когда-то выслали после войны в Казахстан. И вот бабушка там, немка, ну, привязалась как-то к Сережке и все его учила по-немецки говорить. А он сказал: нет, я буду учить только английский, хватит фашистов.
столько, говорит, только и делали, что прислуживали. Ну, в общем, отказался. И учился только, изучал английский язык. Сам выбрал аппараты доения коров. Он разбирал их с закрытыми глазами на время, на секунды и в темноте. А потом это пригодилось, оказывается, вот собирать и разбирать автоматы. Получалось тоже неплохо. Что я вам еще могу сказать? Ему трудно давалась физкультура. Он поступил в Рязанское воздушно-десантное училище, а там в основном были ребята, пришедшие из Афганистана, прошедшие уже испытания. А ему что? Еще не было 17 лет. Тяжело было, так тяжело было. Но выдержал и вступительные экзамены, выдержал и все остальное. Ну и здесь уже принимал участие и на парадах на Красной площади, и внутри дивизии, потому что он отлично танцевал. Он и бальные танцы танцевал, и народные танцы. Ну, в общем, он, пока в школе учился, он посещал все эти кружки и везде был хорошим заводилой. Что еще? Я вам могу сказать только одно, что я горжусь своим сыном. Тяжелая утрата. Он один у меня. Вообще-то, тогда не забирали в армию тех, у кого, если у матери один сын, и его бы не забрали. Но он такую со мной беседу повел. Мам, но если я с детства мечтаю быть военным, то от тебя зависит. Если ты откажешься от всех претензий к государству, значит, у меня есть шанс на поступление. Я сказала: сын, мало ли других вузов приезжали из Алматинского погранучилища и сразу забирали его. У него месяца не хватало, чтобы поступить в военное училище. Вот после 4 класса, тогда в Суворовское, Свердловское, его не взяли, потому что уже до самолета дошли улетать ему. И вдруг командир сопровождающий говорит: Громов, у тебя же года не хватает, чтобы тебя принять в училище. Иди-ка еще поучись годик, а потом будешь поступать. Потом мы с ним договорились. Ну, после 8 класса поступишь. После 8 класса то же самое, почти от самого самолета, разворачивается и назад. У тебя года не хватает. Он в школу пошел 6 лет. И последний раз он уже написал министру обороны письмо с просьбой, чтобы его допустили к сдаче экзаменов на общих основаниях, со всеми. А ему пришел отказ. Мальчик, через год, пожалуйста, поступай, когда тебе будет ровно 17 лет. И вот тогда он говорит: мам, ты тоже всегда честно поступала. Ну вот ты меня видишь, ты знаешь. А он тренировался целых 2 года. Мешок с картошкой таскал 8 километров бегом. Понимаете, вот сдача у нас. И домой. И все получалось и на время, и во всем. Он отлично плавал. Мы с ним ходили, у нас там небольшая речка Тобол. Этот рукав Тобола. Там никогда снег не таял и лед не таял. И вот взрывали. Ну а там, где взрывают лед, военные знают, там образуются вот такие, ну как, не знаю. Воронки. Да, воронки. И у нас многие там тонули. И вот ураган начался, пыльная буря, смерч, а он: мам, пошли, говорит, я попробую переплыть этот рукав, этот Тобол. Я говорю: сын, но не сейчас. Нет, сейчас пойдем, вот в такую непогоду. Ну что ж, говорю, пошли. И вот пошли, я на берегу сижу, а он вплавь туда и сюда 4 раза. Потом вернулся. Я говорю: ну все, теперь пошли домой. Или еще говорит, вот говорит, ну, таких друзей, которые, ну, не выпьют, не покурят, там ничего, близких было очень много. Но так, чтобы он дружил, у него были 2 друга. Это Андрюша Рузанов, вот он из-за него и пошел в 1 класс раньше времени. И Саша Попов. У Андрюши Рузанова мама тоже учительница, а у
Саша Попова, научные работники. Мы в студенческом научном там, поселочке жили. И вот они там работали. И вот эти друзья остались на всю жизнь. С садика и с детского садика и до того момента, как поступать. Договорились все трое, будут поступать в Ленинградскую мореходку, Макаровку. Но первое, что отошло, это отошел Сережа. Мы с ним ездили в Ленинград, когда ему было 6 лет. И ему стало плохо на ракете. И он сказал, что какой я воин буду, если мне самому плохо, я сам падаю. Вот, это значит не для меня. Потом вторым отошел Саша Попов. У него диабет признали. В общем, сказали, сахар убери, и на следующий год будешь поступать. А мальчишки все отличники, понимаете, вот этой экспериментальной школы. И только Андрей Рузанов, он был самый маленький, самый слабенький, самый худенький, но он прошел по всем параметрам. Он тоже, кроме всего прочего, окончил еще музыкальную школу, отлично играл на фортепиано, отлично пел. И вот все эти три друга оказались в разных местах. Саша Попов в Ленинграде остался, где-то сгонять свой сахар, чтобы поступать в Макаровку. Сережа стал поступать в Рязанское, а Андрей Рузанов в Североморск. Он и сейчас капитан-подводник. Саша Попов так и не смог сгнать свой сахар. На второй год его тоже отстранили из-за сахара. Он работает в Санкт-Петербурге, теперь это называется так, этот город. Он работает в уголовном розыске. Ну, а Сережи не стало. Поэтому в воздухе, на воде и на земле эти друзья так и числились вместе. Что я еще могу сказать? Я желаю вам не только хорошего здоровья, я вам желаю активной жизненной позиции, чтобы у вас ни одной минуты не было свободной, чтобы вы что-то за это время узнали, почерпнули, в чем-то кому-то помогли. Будьте добрыми будьте. Вы же люди, человеки. Будьте понятливыми. Будьте чуткими и внимательными к товарищам. Сережа помогал всем, отпетым двоечникам, колышникам, хулиганам, кому угодно. Поэтому у него вообще не было врагов. На контрольных садился всегда за первый стол. Решит свой вариант, решит вариант соседа, передаст все остальное. Ну, в общем, как рассадник. Не думайте, что он такой добренький, что он всем подсказывал, давал списывать, давал. Но после уроков оставался и 1,5 часа вдалбливал этому лоботрясу, что он должен был знать. Ну вот такой он был. А еще больше он любил животных и зверей. У нас дома все было. Собака, барс, московская сторожевая, овчарка чистопородная, белая с такими разными глазами, карий и голубой. У нас были кошки, сиамская кошка, котята, самое интересное, крысы, мыши, белки, лисица, вороны. Все жили, и кролики. Аж поскольку двухкомнатная квартира огромная, места все равно для всех не хватало, вот брали у соседей у всех старые валенки, и вот прям по всему балкону вот так валенок подрезали. Получалась нора. И несмотря на наши 50-градусные морозы, там не только жили кролики, но там еще и крольчат выводили. Понимаете, а здесь у них был снег, ну и зерно на питание. В общем, очень интересно жили во всех соревнованиях. Вот в Казахстане есть такой город-сказка, как Читау. Там заветный камень, волшебный камень, там все природное, там ничего не натасканное. Камень-загадка, камень спящий Батыр, скала спящий Батыр. Он ездил туда на соревнования, приехал полный таких впечатлений, столько всего интересного. Ну что я вам могу говорить? Читайте книгу памяти, которую мы издали, женщины общественной организации по праву памяти.
Она есть во всех школах, в вашей тоже. Я приносила очень много книг сюда. Вера Викторовна знает, почти в каждом классе. Я приносила Сережины портреты. А сегодня я вам принесла вот этот последний. Это вот недавно привезли картину. А я привезла вам вот такие вот. Это художник из ФСБ. Картина большая, написана и находится в управлении ФСБ в Москве, ФСК, контрразведки. Это «Последний бой капитана Громова». Писал художник, который слишком долго собирал материал. Ну, у вас большая есть, а это маленькие такие открыточки. И могу вам подарить на память. Ага. И еще Вера Викторовна, я вот приходила к ребятам, читала свои стихи. Она выбрала, собрала и, в общем, издала вот такую книжечку, брошюрку. И это все о нем. Это тоже о Сереже. Это мои стихи. Здесь много интересного. Здесь тоже узнаете все о его жизни. Ну вот, это тоже вашей... Капитану вашей молодежной организации. Я хочу, чтобы вы тоже были живыми, здоровыми, чтобы всем интересовались, чтобы у вас ни кошки, ни козлята, ни котята, никто не погибал на глазах, а вы бы равнодушно шли и не вмешивались. В общем, не будьте равнодушными, живите полной жизнью, но всегда помните, что честь и жизнь дороже всего. Но если ставить на первое место, то честь будет дороже жизни. Не бойтесь вмешиваться, не бойтесь там скандалить, кому-то что-то доказывать, потому что друзей много не бывает. Ну, 2-3 по жизни и все. Врагов нет, нельзя так сказать, что нет. Вот у Сережи он никогда ни с кем не дрался, ничего такого не было, но врагов было достаточно. Были завистники, были какие-то вообще непонятные. Были девочки, которые на шею вешают совсем подряд. В общем, таких он просто не любил, презирал. Поэтому прошу вас, ребята, будьте живыми, человечными. Спотыкайтесь, падайте, вставайте, но с своим убеждением, со своими мыслями отстаивайте свое мнение. Не так, как говорил Маяковский. Мнение – это не имение, потерять его не страшно. Поэтому будьте здоровы, счастливы, веселы. Идите вперед, ничего не бойтесь и ни перед кем не склоняйте головы. Всего вам самого доброго, счастливого пути. У вас хороший директор, командир, и она вас выведет куда надо. Спасибо за внимание. Извините. Спасибо. Спасибо. Но мне остается только сказать, что наши ребята будут с честью нести имя громовцев. И я думаю, что действительно память о Сергее будет жива, пока она будет жива в ваших сердцах. И всех гостей я хочу пригласить в наш музей. В музее истории Октябрьского поселка. Вот все, что вы здесь видите, все экспонаты, они были собраны учащимися педагогами школы нашей. И очень, конечно, была проделана большая работа по сбору информации, а вообще об истории, когда появился поселок Октябрьский. Вот на этом стенде как раз тут представлена, я кратко вам проведу экскурсию. Вот представлена история
Дело в том, что мы писали письмо в наш областной архив и получили ответ, вот там есть этот документ, копия, что первый дом в Октябрьском поселке появился еще в 1920 году. И домов вот к Великой Отечественной войне всего насчитывалось 100. И вот ребята, конечно, знают карту Октябрьского поселка представлена. Вот здесь вот показано, что было болотистое место. И вот жители, когда устраивали свои жилища, им приходилось даже вот орошать эти болотистые места. И еще одно историческое, очень важное такое событие, вот где у нас 16-й проезд, там проходила старая московская дорога, еще с времен Екатерины. И вот такие вот дома строились, такие были маленькие, убогие домишки. И вот я все время говорю, что у нас поселок выстроен на исторических камнях, потому что фундамент закладывали булыжную мостовую с екатеринских вот еще времен. И жители часто, допустим, облагораживая свои участки, находили подковы, потому что был постоялый двор. Даже один ученик нашел медаль, старинную медаль еще, я даже не знаю, с какого времени, он оставил, конечно, и себе такую находку. Вот, значит, здесь вот представлен быт поселка, который вот был, вот вещи некоторые переданы. Вы можете увидеть вот угольный утюг, да, вы знаете, как его туда клали угли, вот так вот раздували, еще не было электричества. А вот здесь вот, видите, вот рубель, валек, как вы думаете, для чего это нужно было? Стирать. Для чего? Для стирки. Вот не для стирки, а для глажки. Сначала гладили рубель, жестко выпрямляли, а потом вот это вот как утюгом на скалку и вот так вот проезжали. Это тоже своего рода вот утюг. Значит, ну так как я вам уже сказала, что у нас музей истории поселка Октябрьский, естественно, нельзя обойтись без информации о тех героях, чьи имена я сегодня уже говорила, и чьим именами названы главные улицы поселка Октябрьский. Вот главная улица, которая проходит через весь поселок, это улица Героя Советского Союза Сергея Федоровича Карпова. Сергей Федорович Карпов – это наш туляк. Ну, Юля, ты расскажешь немножко? Ты очень волнуешься, да? Ну ладно, я коротко, чтобы не задерживать наших гостей. Значит, он родился в 1912 году. И когда началась Великая Отечественная война, он был призван в армию в звании уже майора. И он занимал очень тогда важную должность. Он был политруком, то есть политическим руководителем, заместителем командира полка. И погиб Сергей Федорович Карпов в 1943 году при форсировании реки Днепр. О Сергее Федоровиче Карпове у нас представлены вообще уникальные информации и вещи. Здесь вы, конечно, видите копии, но у нас в архиве хранятся все подлинники. Дело в том, что у нас была связь здесь с 32-й стрелковой дивизией, в которой служил Сергей Федорович Карпов. Связь с его женой, сестрой и братом. Вот на фотографиях вы можете увидеть членов семьи, видно вот его жена Валентина, сестра Елена, Татьяна, у них было много детей в семье, вот видно на фотографии с мамой Шурочка, вот там с косичками девочка. Все это мы узнали из писем. Вы понимаете, ребят, если прочитать его письма, то это целая история. Вот мы говорим, читаем книжки, а представьте, когда в письмах читаешь, что он пишет, что 43-й год станет переломным. Мы будем гнать врага. Победа будет за нами. Понимаете, это слова, которые писал очевидец, не те, которые мы слышим с экранов телевизора или там радиовещания. И, конечно, вот имя Сергея Федоровича Карпова, это 14-й проезд был переименован в честь 25-летия победы в Великой Отечественной войне. И вот, честно расскажу историю, что знакомство с Галиной Санной у нас стало тоже тогда, когда мы собирали материал о Сергее Сергеевиче Громове. Значит, у нас в 1997 году один из проездов был переименован в проезд капитана Громова. Информации о Сергее Громове было очень мало. Мы ходили в полк.
Но так как вы сегодня слышали, Галина Александровна сказала, что Сергей Сергеевич был контрразведчиком, информация о нем была засекречена. И вообще не было информации о нем никакой. И вот я помню, я узнала, что Галина Александровна ведет прием в комитете солдатских матерей. И я вот пошла, это было еще на улице Советская, я не знаю, Галина Александровна, наверное, помнит. И я пришла, она вела прием, и мне пришлось подождать. И, знаете, я слышала, как к ней обращались матери и говорили: помоги, Галина Александровна, моего сына, в общем-то, как-то оградить от армии, чтобы он по какой-то причине, там, у него слабое зрение, не пошел служить. И я сижу про себя и думаю, вот как же поступит Галина Александровна? Мать, которая потеряла своего единственного сына, который добровольно пошел служить в армию, который, это была мечта всей его жизни. Представляете? И вот так мы познакомились с Галиной Александровной. Наше первое знакомство произошло в 1999 году. И Галина Александровна стала приходить к нам в гости. Она передала нам личные вещи Сергея, его вот транзисторные приемники, которые всегда были с ним. Вот те грамоты похвальные, аттестат его зрелости, можете пойти посмотреть, где у него в основном не пятерки, копия. И вот та грамота Кустанайской области штаба трудовых объединений старшеклассников награждает Громова Сергея, ученика 10 класса, занявшего первое место в областном конкурсе юных, значит, машинистов машинного доения. Галина Александровна сказала, что второе, а я спросила, я думаю, говорю, неужто я забыла? Первое место он занял. Галина Александровна уже рассказывала, что он выбрал, вопреки всем, вот такой вот. И вот вы понимаете, к тому моменту, когда в нашей школе присвоили имя героя, мы практически уже о Сергее знали все. Мы были в гостях у Галины Александровны. Мы посещали ежегодно, бываем на кладбище, возлагаем цветы, проходят дни памяти. Понимаете, как вот сложилось. 1 февраля 1966 года он родился, а 5 февраля 1995 он погиб. А вот на следующий год будет 25-летие со дня его гибели. И мы ни одного года мы не пропускаем такой даты, потому что мы знаем, что память о таких людях, героях, должна жить в наших сердцах. Вот посмотрите внимательно фотографии, вот где Сергей, видите, как он жизнерадостный, с улыбкой. Вот он член кружка, да, где он здесь играл различные роли. Вот вся его жизнь представлена. Семья, его дочери. Вот. И, конечно, вот совсем недавно у нас появился экспонат, который уникальный. Да, это китель Сергея с его звездой героя Российской Федерации. И вот сколько бы мы ни говорили о Сергее и вот о его семье, о жизни, я все время привожу пример стихотворения его боевого товарища Александра Филатова. Вот слушайте в эти строчки. Прожил, будто песню исполнил. Исполнил красиво, как жил. Воспитанной женщиной гордой, ты родине честно служил. Минуты свои роковые ты встретил в жестоком бою и верной российской присяге за родину умер свою. Вы можете найти это стихотворение в книге памяти, и вообще в интернете оно есть. Но эти строчки вот здесь есть говорят, наша книга памяти. Да, Вот книга памяти есть здесь у нас тоже. Вот сборник в том первоизданном виде, который сегодня Галина Александровна нам подарила. Это просто, вот, понимаете, это когда живешь и думаешь, всегда в сердце вот, герой Сергей. И я, когда увидела стихи Галины Александровны, я не могла просто их так оставить забытыми листочками. Вот у меня родилась идея вот, издать их вот такой вот, получилась брошюрка, которую сегодня мы получили для музея. Спасибо, Галина Александровна, за стихи. Вот вообще наш музей, он комплексный, историко-этнографический. И здесь, конечно, представлена история вообще и сторожил поселка, так как это у нас музей истории поселка. Представлен тоже богатый материал о бывшем работнике нашей школы Смодомов Николай Алексеевич. Смодомов Николай Алексеевич, вот его родственники передали его награды, тоже личные вещи, грамоты. Он, представьте себе, 18 лет ему было в 1941 году. Мы говорим об этом много, да? Героическая оборона Тулы. Вот он был
и как раз участник героической обороны Тулы, 50-й вот армии. И он говорил, какие страшные дни пришлось нам пережить, когда погибали мои товарищи. В одном из боев живых осталось только 3. Вот действительно, эта вот история об этих человеках много рассказывает и говорит. Ну, здесь у нас, конечно, вот сменный стенд. У нас вообще здесь постоянный стенд улица «Река нашего детства». Ну, если вы еще захотите к нам прийти, мы вам подробнее, более расскажем. Ребята проведут экскурсию. Но здесь мы делаем сменную экспонацию. Вы видите, это посвящена обороне Тулы ежегодная. Здесь тоже представлены уникальные вещи. Вот вы можете увидеть такие вещи, как вехи войны, да, то, что нашли искатели. Я хочу сказать, что на базе нашей школы был поисковый отряд. Вот сейчас движение это немножко заглохло, будем говорить так наше. Но я знаю, они есть искатели. Но то, что было по школам, занимался этим комиссаром. Сейчас он занимается постом номер 1. И как-то вот это вот у нас в школах это немножко поостыло. Вот. Но я хочу сказать, что неоднократно мы делились опытом своей работы по патриотическому воспитанию в школе, принимали участие в различных конкурсах, таких как «Растим патриотов России», становились победителями городских конкурсов, призерами областных конкурсов, вот о чем свидетельствуют вот такие вот вымпелы, да, за активную работу в патриотическом воспитании. Патриотизм, вот я сегодня говорила, основа национального единства России, вот сказал наш президент. И понимаете, вот силами нашего поискового отряда совсем недавно мы нашли еще одного героя. Это Романовцев Сергей Дмитриевич. Вот если вы при входе в школу заходили, увидели, у нас висит 2 доски памятных, да? Вот одна доска, которая была вывешена на стене нашей школы в память о Романовцеве Сергее Дмитриевиче, бывшем ученике нашей школы. А вот об этом свидетельствует документ, который здесь есть. Вот здесь есть анкета, которую он заполнял, устраиваясь на Тульский оружейный завод. Вот здесь написано, что он закончил 7 классов 48-й школы города Тулы. Мы очень удивились, когда это тоже узнали, а еще больше мы были удивлены, что Романовцев Сергей Дмитриевич в настоящее время жив. Представьте, герой Советского Союза, он жив. Он живет в Москве. Вот ему в этом году исполнится уже 94 года. Конечно, вот представьте, на него дышат. Я, конечно, выходила с инициативой перед депутатами областной думы привести его к нам, но это очень серьезно, потому что, конечно, уже нужен, они сказали, ремомобиль нужен, сопровождение врача, потому что действительно на него дышат. Это вот очень уникальный человек, я, конечно, с ним общалась только по телефону, но он был призван в ряды нашей советской армии, Красной армии, в 1943 году. Тогда ему исполнилось 18 лет. Он работал на нашем Тульском оружейном заводе, закончил курсы и, понимаете, с закрытыми глазами собирал и разбирал. Вот мы автомат, да, а он пулемет «Максим». И он совершил подвиг свой, за что ему было присвоено имя Героя Советского Союза в 1944 году. В 19 лет он получил звание. Он один, 3 суток с одним пулеметом «Максим» удерживал высоту 3 дня. Уничтожил 80 гитлеровцев. Представляете, за это он был вот удостоен звания Героя Советского Союза. И вот ему посчастливилось выжить, и он, в общем-то, живой. Если вот захотите с ним связаться, у меня даже есть телефоны. Я сейчас не могу наизусть сказать, но могу найти вот такой. Вот мы нашли еще такого героя. Я вот все время говорю, вот неспроста родились такие строчки, что на самой окраине Тулы поселок Октябрьский стоит в зелени утопает, и героями он знаменит. Действительно, каждая улица это названная, носит имя какого-то героя или какого-то знаменитого человека, или прославившего наш город Тулу. Я вот лично убеждена, вот если вас спросить, что такое патриот? Кто такой патриот? Как вы считаете? Тот, кто любит свою страну. Тот, кто любит свою страну. Тот, кто ценит и любит свою страну и готов за нее воевать. Готов за нее воевать. Да. А я вот все время говорю, что самое главное для патриота, это не спрашивать и говорить, вот как иногда слышат, а что мне дала эта страна, да, живет в этой стране, говорит, а что мне дала эта страна? А я считаю, что патриот тот, который себе спрашивает и задает вопрос, а что я сделал для этой страны? И вот я вам желаю в будущем
вот быть полезным для нашей страны и уметь делать что-то для нашей страны, чтобы наша жизнь была как можно лучше. Это зависит от каждого из нас в большей степени, наверное, да? Согласна со мной? Согласна. Спасибо. Если есть какие-то вопросы, я могу на них вам ответить. Все понятно, спасибо. Ну, пойдемте тогда чай пить. Пойдемте с пирожками с нашими. Пойдемте. Спокойно, мы поедем писать исторический диктант. Да.